Прежде чем погрузиться в эту невероятную историю, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик. Каждая история здесь имеет свой смысл, и вы не захотите пропустить ни одну. Дождь лил ледяной пеленой, барабаня по крышам и тротуарам с металлическим ритмом. Каждая капля, казалось, усиливала гнетущую тишину пустого города, превращая улицы в дрожащие зеркало света и тени. Эмили Картер шагала вперед, волосы прилипли к лицу, мокрое пальто тяжело лежало на плечах. Каждый шаг скользил по мокрой мостовой, каждое дуновение ветра резало, словно лезвие холода. Она с нетерпением ждала, когда наконец-то вернется домой, согреется у батареи и наконец-то ощутит сладость горячего чая. Внезапно ее внимание привлекло какое-то движение. В тени узкого переулка стоял на коленях мужчина. Его армейская сумка сползала с плеч под тяжестью воды и усталости. Руки дрожали, одежда прилипла к коже, а лицо, измученное усталостью, выражало тупую боль. Эмили почувствовала, как у нее сжалось сердце. Не раздумывая, она подошла, шлепая сапогами по лужам. «Сэр, вам нужна помощь?» Позвала она, и ее голос почти потонул в шуме дождя. Мужчина поднял взгляд. Черты его лица осунулись, губы побледнели, но в больших и внимательных глазах отражалась смесь удивления и благодарности. «Да, спасибо», — пробормотал он хриплым голосом. Эмили наклонилась и помогла ему накинуть сумку на плечи, ее руки дрожали, но были полны решимости. Вместе они добрались до крыльца соседнего дома, шаткого укрытия от ливня. Эмили вытащила из сумки полотенце и протянула ему. Он схватил его дрожащими пальцами и вытер ей лицо и волосы. И вдруг резкий и сильный удар, раздался звук позади них. Эмили вздрогнула, сердце заколотилось. Звук эхом разнесся по переулку, словно невидимая, ледяная угроза, готовая к удару. Солдат мгновенно выпрямился, его лицо напряглось, взгляд впился в темноту. Эмили почувствовала, как ее охватил новый страх, смешанный со странным любопытством. Этот единственный звук изменил ее жизнь. То, что она считала простым актом доброты, втянуло ее в череду неожиданных событий, военные тайны, непредвиденные опасности и встречи, которые перевернули ее восприятие мира. Дождь все еще шел, но уже не был просто влажной пеленой над городом, он словно предвещал бурю, которая вот-вот обрушится на Эмили, навсегда изменив ее жизнь. Эмили застыла на крыльце, сжимая в руках мокрое полотенце, которое она только что передала солдату. Ее взгляд не отрывался от темноты переулка, все еще преследуемый призраком, переворот Секшта она слышала. Ветер скрипел на старых вывесках, а проливной дождь создавал завесу, из-за которой каждая тень казалась угрожающей. Солдат, все еще стоя на коленях, казалось, разрывался между облегчением и тревогой. Он осматривал улицу, высматривая что-то или кого-то. Эмили, несмотря на инстинктивную осторожность, испытывала непреодолимое желание, она должна была понять, что происходит. «Кто это с тобой сделал?» Тихо спросила она, и голос ее почти дрожал. Солдат помедлил, словно взвешивая каждое слово. Затем он ответил тихим, сдержанным голосом. Я не уверен. Это было быстро, но оно преследовало меня. Эмили нахмурилась. Продолжение. Что ты имеешь в виду? Наконец он встал, промокший до нитки, и пристально посмотрел на нее. Мне не следует здесь находиться. Они не знают, что меня нет дома, прошептал он, словно боясь выдать слишком много. Эмили почувствовала, как ее сердце забилось. Незнакомец был не просто очередным измученным солдатом. В его голосе и взгляде чувствовалась настойчивость, скрытая опасность, которую она не могла предвидеть. И все же, несмотря на инстинктивное желание бежать, она не могла оставить его одного под проливным дождем. «Пойдем со мной», — наконец сказала она. «Ты можешь остаться у меня, по крайней мере, пока я не высохну и не согреюсь». Солдат помедлил, все еще окидывая взглядом темный переулок, затем, словно убежденный в ее искренности, кивнул. Вместе они пошли прочь, вода ручьем стекала с их волос и одежды. Каждый шаг Эмили по тротуару словно знаменовал начало путешествия, масштабы которого она пока не осознавала.
Когда они повернули за угол, второй приглушенный шум раздался вдали. Эмили почувствовала, как ледяной холод пробежал по ее спине. Опасность не была позади них, она следовала за ними. И впервые она поняла, что эта встреча, рожденная под дождем, навсегда изменит ее жизнь. Эмили поспешила домой, промокшая до нитки. Солдат шел рядом, молчаливый, но напряженный. Ее скромная квартира, освещенная теплым светом настольной лампы, вдруг показалась хрупким убежищем среди бушующей снаружи бури. «Ложись на диван», — сказала Эмили, накидывая на плечи одеяло. «Ты, наверное, замерзаешь». Солдат подчинился, сложив руки на коленях и устремив взгляд в невидимую точку в комнате. Эмили села напротив, наблюдая за ним со смешанным чувством тревоги и любопытства. «Меня зовут Райан», — наконец произнес он после долгого молчания. В его голосе все еще чувствовалась усталость, но в то же время настойчивость, которую Эмили не могла игнорировать. «Мне здесь не место». Эмили нахмурилась. «Почему? Кто за тобой следит?» Райан глубоко вздохнул, словно собираясь с духом. «Я служу в спецподразделении армии. То, что я несу, это не просто документы или снаряжение. Это нечто очень конфиденциальное. Информация, которая, попадя она не в те руки, может поставить под угрозу жизни». Эмили почувствовала, как ее сердце забилось чаще. Она и представить себе не могла, что встреча под дождем обернется для нее такой опасностью. «Ты в опасности?» — спросила она дрожащим голосом. «Да», — ответил Райан. «И, кажется, они поняли, что за мной следят». Он опустил глаза и добавил: «Этот стук, который ты слышал, это не был несчастный случай. Это было предупреждение». Эмили почувствовала, как холодок пробежал по ее спине. Простой акт помощи ему невольно вовлек ее в это дело. И все же, несмотря на страх, она знала, что не может оставить его одного. «Ты можешь остаться здесь на ночь», — твердо сказала она. «Завтра разберемся». Райан посмотрел на нее со смесью благодарности и подозрения. «Спасибо», — пробормотал он. «Я никогда не встречал никого, похожего на тебя, в такой ситуации». На улице завывал ветер, дождь все еще стучал в окна, но внутри зародился хрупкий союз. Эмили и представить себе не могла, что эта встреча ввергнет их в гонку со временем, полную тайн, предательств и откровений, которые навсегда изменят их жизни. На следующее утро дождь прекратился, но город все еще был мокрым, словно нес на себе тяжесть прошедшей ночи. Эмили варила кофе на своей маленькой кухне, когда Райан сел, все еще молча, с пристальным взглядом. В руках он держал маленький, промокший блокнот, который бережно хранил под пальто. «Что это?» — заинтригованно спросила Эмили. Райан покачал головой. «Я пока не могу сказать это четко. Но я знаю, что они следят за каждым моим шагом. То, что ты слышал вчера, это было предупреждение, но они знают, что теперь у меня есть кто-то, кто мне поможет». Телефон резко зазвонил, напугав Эмили. Райан напрягся, взглянув на экран. Он помедлил, а затем ответил. «Да», — тихо сказал он. Эмили увидела, как его пальцы сжали трубку. Его лицо потемнело и посерьезнело. Через несколько мгновений он повесил трубку. Это было сообщение. «Они знают, что я здесь». Эмили почувствовала, как ее сердце сжалось. Страх и адреналин смешались со странной решимостью. «Тогда нам придется действовать быстро», — сказала она. «Что мы можем сделать?» Райан положил блокнот на стол. «Сначала нам нужно понять, что именно содержится в этом документе. Каждая деталь имеет значение. И самое главное, нам нужно оставаться незаметными». Эмили кивнула, чувствуя тяжесть ответственности. Она никогда не думала, что ее жизнь может так внезапно измениться, стоит лишь протянуть руку промокшему под дождем солдату. Но теперь она была втянута в это. И пути назад не было. Когда они склонились над блокнотом, окно позади них слегка задрожало.
Неуловимый звук, почти шепот, заставил Эмили вздрогнуть. Угроза была не просто где-то там, она была рядом с ними. И она пришла за Райаном, за блокнотом и, возможно, за собой. Ночь быстро опускалась на город, окутывая улицы своим темным покрывалом. Эмили и Райан все еще были в квартире, внимательно изучая блокнот. Каждая страница открывала загадочную информацию, зашифрованные имена, схемы, адреса. Чем дальше они продвигались, тем яснее Эмили понимала, что то, что она держит в руках, превосходит все, что она могла себе представить. Внезапно их внимание привлек тихий звук. Шорох шагов, приглушенный ковром и влажными деревянными половицами, доносился, казалось, из коридора. Эмили замерла, сердце колотилось. Райан тут же встал, его тело напряглось, как у солдата, готового к ответному удару. «Мы не одни», — прошептал он. Эмили почувствовала, как страх холодеет по ее жилам, но также и странный прилив адреналина, который сделал ее более настороженной. Райан подошел к двери и взялся за ручку, готовясь проверить. Они услышали тихий щелчок, и все пропало. «Может, просто ветер», — сказала Эмили, пытаясь скрыть дрожь в голосе. Но Райан покачал головой, оглядывая темный коридор. «Нет, это был не ветер. Они знают, что мы здесь. И пытаются проникнуть», — прошептал он. Эмили почувствовала, как ее охватило новое напряжение. Она знала, что он говорит о тех, кто следил за Райаном с прошлой ночи, о тех, кто сделал выстрел, изменивший его жизнь. Она понимала, что их безопасность под угрозой и что нужно действовать быстро. «Что нам делать?» — спросила она. Райан закрыл блокнот и сунул его в карман пальто. «Мы здесь не останемся. Я знаю безопасное место, старый заброшенный военный склад. Там нас никто не найдет». Эмили кивнула, чувствуя смесь страха и решимости. Вместе они вышли из квартиры через боковой выход, бесшумно и быстро, избегая главных улиц. Дождь прекратился, но ночная сырость и тени зданий создавали ощущение, будто кто-то преследует их на каждом шагу. Когда они уходили, Эмили почувствовала, как по ее спине пробежал холодок. Это была не просто гонка с дождем или холодом. Это была гонка со временем, с невидимыми врагами и против самой тайной опасности, которую Райан нес с собой. Сегодня вечером она ясно осознала, ее жизнь только что изменилась, и вернуться к прежнему она уже не сможет. Эмили и Райан быстро шли по узким улочкам, их шаги гулко разносились по влажному асфальту. Ночной воздух, насыщенный влагой и запахом асфальта, словно усиливал каждый звук вокруг. Райан часто оглядывался, словно проверяя, нет ли за ними слежки. Эмили чувствовала, как адреналин разливается по ее венам. Она боялась, но этот страх придавал ей удивительную ясность. Через 10 минут осторожной ходьбы они добрались до внушительного, но заброшенного здания с серыми стенами, покрытыми граффити. Райан быстро осмотрел здание снаружи, прежде чем открыть металлическую дверь, которая зловеще скрипнула. Внутри было темно, тихо, в воздухе витал запах плесени и пыли. «Здесь я смогу безопасно проанализировать блокнот», — прошептал Райан. «Никто не придет искать нас здесь, если только не будет точно известно, где мы». Эмили кивнула и последовала за Райаном на склад. Лунный свет проникал сквозь пыльные окна, периодически освещая раскрытую на старом металлическом столе тетрадь. Райан начал расшифровывать закодированные координаты и имена, объясняя Эмили важную информацию. «Эти имена», — сказал он, указывая на несколько строк. «Это двойные агенты. Некоторые близки к правительству, другие работают в частных организациях. Все они имеют доступ к конфиденциальной информации». Эмили содрогнулась. «Значит, опасность исходит не только с улицы, но и от людей, которых вы можете считать союзниками». Райан кивнул. «Именно. Именно поэтому они за мной и охотились. Тот удар, вчера вечером, был предупреждением, чтобы заставить меня отступить». Эмили вздрогнула от тихого звука, скрип старого поддона в глубине склада. Райан тут же встал, напрягшись и всматриваясь в темноту.
«Мы не одни», — тихо прошептал он. Эмили почувствовала, как ее сердце забилось. Все, что она вчера считала простым проявлением доброты под дождем, погрузило ее в сердце угроза, которая была больше, чем она могла себе представить, и вот, на безмолвном складе появилась первая ощутимая подсказка об их преследователях. Райан глубоко вздохнул и прошептал: «Приготовься, Эмили. То, что мы сейчас узнаем, может все изменить». Склад погрузился в почти полную тьму, пронизываемую лишь редкими лучами лунного света, пробивающимися сквозь грязные окна. Эмили наблюдала, как Райан сосредоточенно работает над блокнотом. Каждая строчка, каждый символ, казалось, приобретали первостепенное значение, словно сложная головоломка, решение которой могло спасти жизни или подвергнуть их необратимой опасности. Внезапно Райан остановился, его застывший палец указал на определенную страницу. «Эмили, посмотри на это». Она подошла, сердце колотилось. На странице было несколько имен и GPS-координаты. Но ее внимание привлекло имя, которое она хорошо знала, имя городского чиновника, которому доверяло население. «Этого не может быть», — прошептала Эмили. «Этот человек». Райан серьезно кивнул. «Да. Он здесь. И он связан с организацией, которая преследует меня». Позади раздался резкий удар, словно кто-то ударил ногой по металлическому полу склада. Эмили вздрогнула, но Райан положил руку ей на плечо, успокаивая. «Успокойся, не шуми». Они осторожно двинулись к источнику шума. В темном углу с удивительной ловкостью двигалась какая-то фигура. Эмили затаила дыхание, а Райан вытащил из кармана небольшой складной нож, готовый к защите. Фигура замерла, и по складу раздался хриплый голос: «Райан, я знал, что ты придешь сюда». Эмили почувствовала, как ее охватил страх. Голос был знакомым, но ледяным, полным угрозы. Райан шагнул к ней, защищая, когда фигура медленно приблизилась, открыв лицо, которое Эмили никак не ожидала увидеть. Бывший коллега Райана, предположительно погибший при выполнении задания и вернувшийся по неизвестным причинам. «Почему ты здесь?» — спросил Райан твердым, но сдержанным голосом. «Потому что вы несете то, что мне не принадлежит», — ответил мужчина с холодной улыбкой. «И я намерен вернуть то, что мое, кто бы ни встал на пути». Эмили почувствовала, как ее сердце бешено колотится, страх смешивается с недоверием. Все, что она, казалось, понимала о ситуации, вдруг изменилось. Враги не только были невидимы в городе, но и находились рядом, были умны и готовы ко всему. Райан сжал нож в руке. «Эмили, держись. Это только начало». И в этот момент Эмили поняла, что ее жизнь, уже перевернутая с ног на голову простым добрым поступком под дождем, только что погрузилась в еще большую и неизбежную опасность. Напряжение на складе было ощутимым. В нескольких шагах от него стоял силуэт бывшего коллеги Райана с холодной улыбкой на лице, а Райан инстинктивно заслонил с собой Эмили. Каждый звук, скрип дерева под ногами, легкий порыв ветра в разбитые окна, словно усиливал ощущение опасности. «Послушай меня, Эмили», — прошептал Райан. «Когда я пошевелюсь, держись позади меня и не издавай ни звука». «Поняла». Эмили кивнула, руки ее дрожали, но она была полна решимости. Она знала, что бежать не получится, на складе их окружили, но оставаться на месте означало попасть в плен. Их противник сделал шаг вперед. «Я знаю, что блокнот у тебя, Райан. Верни его мне, и, может быть, ты выберешься живым». Райан сжал кулак вокруг ножа. «Никогда». Быстрым движением он схватил Эмили за руку и потащил ее к металлическому люку, который заметил ранее. Металлический лязг открывающегося люка прозвучал как сигнал к бегству. Фигура рванулась им наперерез, но Райан предугадал это движение. Он бросил небольшой металлический предмет, который ударил мужчину в лицо, дезориентировав его ровно настолько, чтобы они успели скрыться в темном проходе. Эмили почувствовала прилив адреналина, спускаясь в узкую шахту. Сырость и пыль обжигали, но каждый шаг приближал их к безопасности. Коридор казался бесконечным, но Райан не сбавлял темпа, постоянно насторожившись.
Через некоторое время они оказались в маленьком, заброшенном подвале под старым зданием. Райан быстро закрыл за ними дверь и вытер пот со лба. «Нам повезло», — пробормотала Эмили, переводя дыхание. «Но они ведь за нами следят, да?» Райан серьезно кивнул. «Да. И это только начало. Те, кто хочет вернуть этот блокнот, не остановятся ни перед чем». Эмили почувствовала ледяной страх, но и вновь обретенную решимость. Каждая опасность, каждый момент напряжения создавал безмолвную связь между ней и Райаном. Тогда она поняла, что, несмотря на ужас, не может отступить. Их выживание зависело от их мужества и находчивости. «Нам нужно найти способ понять эту тетрадь и предвидеть их действия», — сказал Райан. «А ты, Эмили, ты сыграешь более важную роль, чем думаешь». Эмили почувствовала, как колотится ее сердце. Ее жизнь, когда-то простая и предсказуемая, теперь погрузилась в мир, где каждое решение могло означать разницу между жизнью и смертью. А в ночных тенях, над их головами, враги, которые преследовали их, продолжали планировать свой следующий шаг. В относительной темноте подвала Эмили медленно переводила дыхание, пока Райан снова заглядывал в блокнот. Казалось, каждая страница хранила больше тайн, чем предыдущая, и надвигающаяся опасность со стороны преследователей не давала им возможности отдохнуть. Эмили почувствовала необычный прилив адреналина. Страх не исчез, но к нему добавилась новая ясность. До сих пор она считала себя всего лишь зрителем, слишком заурядной личностью, чтобы быть вовлеченной в этот мир тайн и предательств. Но перед лицом угрозы она поняла, что может быть полезно. «Райан», — тихо сказала она. «Если мы хотим выжить, мне нужно сделать больше, чем просто остаться позади тебя. Я могу помочь тебе расшифровать некоторые подсказки». Райан удивленно посмотрел на нее. «Ты?» «Но, Эмили, этот блокнот зашифрован военной символикой и отсылками, которые даже некоторые агенты не понимают». «Знаю, но иногда взгляд со стороны позволяет увидеть то, чего не видишь ты. Дай-ка я попробую». Райан помедлил, затем кивнул. Вместе они погрузились в блокнот. Эмили внимательно изучила схемы и координаты, заметив повторяющуюся закономерность, которую Райан пропустил. «Смотрите», — сказала она, указывая на ряд цифр и букв. «Эти координаты, не местоположение, это часовые пояса. Каждое название соответствует определенному времени обмена». Райан нахмурился, впечатленный. «Эмили, ты только что раскрыла нечто важное». Впервые с момента их встречи под дождем Эмили почувствовала прилив уверенности. Она была не просто зрителем, она стала ключевым игроком в этой смертельной игре в прятки. Внезапно их внимание привлек звук шагов. Райан схватил нож, а Эмили стояла наготове, чтобы помочь. Но звук исходил не от врагов. Небольшой дрон, вероятно, использовавшийся для слежки, проник в подвал через трещину в стене. «Они нас обнаружили», — пробормотал Райан с каменным лицом. «Но теперь, благодаря тебе, мы на шаг впереди». Эмили поняла, что эта неожиданная роль, на которую она согласилась, может спасти им жизни. Страх не исчез, но теперь к нему добавилась новая решимость. Она не позволит этой угрозе сломить себя. В тенях подвала Эмили и Райан осознали, что вместе они сильнее, и что наконец-то нашли способ дать отпор тем, кто за ними охотился. Но тайна, скрывающаяся за блокнотом, все еще оставалась неразгаданной, и опасность продолжала неумолимо приближаться. В тихом подвале все еще раздавалось эхо гудения, пока Эмили и Райан разрабатывали свой план. Благодаря подсказкам, которые расшифровала Эмили, они поняли, что в блокноте содержалась информация о нескольких секретных обменах, каждый из которых имел решающее значение для преследующей их организации. «Послушай», — сказал Райан, кладя блокнот на стол. «Если мы хотим выжить и остановить их планы, нам нужно действовать раньше них. Мы должны использовать эти координаты в своих интересах». Эмили кивнула, и ее взгляд был полон решимости. «Мы можем поймать одного из них. Если они подумают, что мы где-то еще, мы можем перехватить передачу». Райан быстро сообразил.
Хорошо. Но для этого нам нужны надежные средства связи и внешняя поддержка. Он вытащил из куртки небольшое электронное устройство. Я знаю человека, которому мы доверяем. Он может помочь нам заглушить их связь и подготовить легенду. Эмили внимательно посмотрела на блокнот. Я могу организовать отвлекающий маневр. Если мне удастся отвлечь их внимание, у вас будет больше времени, чтобы захватить блокнот и проанализировать информацию. Райан посмотрел на нее, впечатленный ее инициативой. Отлично, Эмили. Но нам нужно действовать быстро и точно. Одна ошибка, и они нас найдут. Два союзника потратили несколько часов на планирование своей первой операции. Они выбрали безопасное место для перехвата и подготовили кодированные сигналы для связи на расстоянии. Эмили почувствовала смесь адреналина и страха. Впервые она оказалась непосредственно вовлечена в нечто столь опасное и все же чувствовала себя живой и полезной. Когда время приблизилось, Райан положил руку ей на плечо. «Сосредоточься. Мы не можем позволить себе потерпеть неудачу». Эмили кивнула, сжав кулаки. Вчерашний дождь, таинственный удар, все, через что ей пришлось пройти, словно готовило ее к этому моменту. Вместе они готовы рискнуть всем, сражаясь с невидимыми, но грозными врагами. И когда они вышли из подвала и направились к месту обмена, Эмили ощутила новую уверенность. Она больше не была просто женщиной, выручившей солдата под дождем. Она стала активным участником опасной игры, где каждый шаг мог решить вопрос жизни или смерти. На город опустилась ночь, но место обмена освещалось угасающими уличными фонарями и фарами брошенного фургона. Эмили и Райан скользнули в тень, безмолвные, как призраки. Каждый удар сердца эхом отдавался в их ушах, каждый вздох выдавал их присутствие. Эмили осматривалась вокруг, высматривая малейшие движения. В блокноте, тщательно спрятанном в сумке Райана, теперь был ключ к поимке врагов. Она нервничала, но была готова. Она научилась быстро реагировать, быстро соображать и доверять своим инстинктам. Внезапно позади них раздался шепот, и Эмили вздрогнула. Райан схватил ее за руку и потянул в темный угол. Из темноты вышли три фигуры, направляясь к назначенному месту обмена. Эмили сразу узнала одного из них, бывшего коллегу Райана, того самого, с которым они познакомились на складе. Райан прошептал: «Сейчас, будь готов». Эмили глубоко вздохнула. Она активировала небольшое устройство, которое подготовила для отвлекающего маневра, миниатюрный фейерверк, спрятанный в сумке, который внезапно взорвался с оглушительным грохотом и искрами, привлекая внимание врагов. Воспользовавшись неразберихой, Райан вышел из угла и двинулся к бирже, используя блокнот, чтобы помешать их планам. Эмили замерла, напряженно наблюдая за происходящим. Она видела, как бывший коллега бросился к ней, но благодаря инстинктам и скорости ей удалось проскользнуть ему за спину и нейтрализовать его ловким приемом, которому она научилась на работе. Обмен информацией был прерван, блокнот захвачен, а остальные враги, застигнутые врасплох, скрылись в ночи. Райан и Эмили задыхались, сердце их все еще колотились, но на губах играла легкая улыбка. «Мы сделали это», — сказал Райан, сжимая блокнот. «Благодаря тебе, Эмили». Эмили, все еще дрожа, поняла, что это приключение изменило ее жизнь. То, что она считала простой попыткой помочь солдату под дождем, втянуло ее в опасную интригу, проявив ее неожиданную храбрость и способности. Когда они вернулись в подвал, чтобы отдохнуть, Эмили смотрела на город под легким предрассветным дождем. Она знала, что это еще не конец, враги оставались в тени, а в блокноте все еще хранились секреты, которые нужно было сохранить. Но впервые она почувствовала, что может столкнуться с неизвестностью, опасностями и всем, что жизнь ей уготовит. Ее жизнь только что изменилась навсегда, но впервые Эмили почувствовала себя готовой встретить будущее. Прошло несколько недель с той дождливой ночи, с того склада и той конфронтации, которая перевернула ее жизнь. Эмили смотрела в окно своей квартиры, город был залит мягким утренним светом. Все казалось спокойным, но она знала, что это спокойствие хрупкое, как перемирие перед бурей.
Дневник, теперь надежно сохраненный, позволил Райану и его союзникам нейтрализовать несколько угроз и предотвратить опасные операции. Эмили, начинавшая как рядовое лицо, оказывающее помощь закаленному солдату, стала важным звеном в сложной цепочке тайн и опасностей. Райан посмотрел на нее с редкой теплой улыбкой. «Ты была великолепна, Эмили. Без тебя ничего бы этого не было». Эмили улыбнулась в ответ, и в ее улыбке чувствовалась смесь гордости и смирения. Она открыла в себе сильные стороны, о которых раньше и не подозревала. Ее смелость, сообразительность и решимость не только спасали жизни, но и изменили ее собственное восприятие себя. «Наверное», — тихо сказала она, — «я уже не тот человек, который помог тебе под дождем». Райан кивнул. «Нет. И это хорошо. Иногда жизнь ставит нас в неожиданные ситуации, чтобы раскрыть нашу истинную силу». Эмили смотрела на город, и воспоминания о проливном дожде, таинственном ударе и безумной гонке во тьме возвращались к ней. Она ощутила новое спокойствие. Она знала, что сможет противостоять неизвестности, защитить тех, кого любит, и продолжать действовать мужественно, даже когда мир, казалось, был настроен против нее. Когда над городом взошло солнце, Эмили поняла, что ее простая жизнь изменилась навсегда. Она обрела мужество в страхе, силу в обыденности и силу простого решения протянуть руку солдату под дождем, изменить судьбу. А для Эмили дождь уже не был просто холодным и беспощадным, он стал символом того момента, когда все изменилось, и когда она обрела свою истинную силу.